Поле солнышко играет, оживилось все кругом, и цветы в лесе сияют тихим ласковым огнем. Сколько здесь цветов, букашек, потопчу-ка я траву, и большой букет ромашек я домой себе сорву. Колокольчик голубой, нежный, ласковый такой. Колокольчики не вы, потому что все мои. Ой, не рвите, дети, нас! Дети не послушались, все цветы сорвали и с охапками цветов быстро убежали. Три. Зайки это увидали, на полянку прискакали. О, беда, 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 нет ни одного цветка, чей сердце семена. О, беда, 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 нет ни одного цветка, вытоптана травушка, травушка, муравушка. Прилетела тут пчела, закружилась, как юла. Я шушу, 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 в лимен свой приношу. Я трутилась, как могла, собирая мед. Меда нет и негде взять, полечу цветы искать. Прилетели птички, птички невелички. Зайки, что вы нынче грустные? О, как на полянке пусто! Раз, два, три. Да в каком же я краю? Лук родной не узнаю. Насекомые пропали, разбежались кто куда. Чем кормить птенцов не знаю. Все исчезли семена. Если я сорву цветы, если ты сорвешь цветы. Тут выходит на поляну очень добрый Мишка, держит Миша в своих лапах семенами шишку. Вы, зверята, не грустите о поляне, помогите, чтоб поляна наша ожила и расцвела. Мы пойдем на луг другой и попросим семена. Мы посеем семена на поляне нашей. Пусть растут на ней цветы небывалой красоты. Не дадим мы их срывать, будем вместе охранять. Ребята, природа наша так прекрасна, ей нужна забота ваших рук, чтоб красота ее не гасла. Если в лес пришел гулять, свежим воздухом дышать, бегай, прыгай и играй, той кочур не забывай. Мусор в тавке убывать, да цветы не надо убывать. Бабочки пускай летают, ну кому они мешают? Здесь не нужно всех ловить, топать, хлопать, палкой бить. Беспилотными людям даже дня позыть нельзя.